Руководство Ивано-Франковской области подозревается в растрате, в крупной растрате госсредств, выделенных на строительство защитного сооружения в зоне АТО. Как и сколько распилили в прямом и переносном смысле, выясняли наши корреспонденты. Из 268 фортификационных сооружений Ивана-Франковская область должна была построить 20. Все в Донецкой области. Из госбюджета на это выделили около 40 миллионов гривен. Юрий, волонтер из Калуша, один из тех, кто строил эти укрепления, говорит, тот лес, который им поставляли, использовать было невозможно. То, что нам туда привезли, это небо и земля. Это... Нам привезли какие-то патичи, какие-то грилки. 30% того леса, что можно было строить. За остальное это просто там прямо и лишилось. Куда делась качественная древесина, волонтер может только догадываться. На уровне слухов, что цей лес продавали. То есть хороший, нормальный лес продавали. Там было такое место, высотка. Было видно, как эшелоны идут на ту сторону с хорошим лесом. Строительством военных укреплений занималась частная компания «Братья Кип». С ней обла администрация заключила договор примерно на 40 миллионов гривен. Интересно, что на самом деле фирма специализируется на добыче песка и гравия. Принадлежит некому Николаю Процеву. В 2015-м, когда велись работы, он возглавлял службу автомобильных дорог области. Как генподрядчик именно эта компания закупала лес. Теперь в том, что древесина была некачественной, ее руководство обвиняет лесхозы бо менялся проект, замовлення были одни, другие, третьи, а лісу поїхало скільки, скільки тут, а треба було, дійсно, сі треба було. Ну, там потому, що забракували той ліс, сказали, що воєнні щось там забракували, що він не підходить. В управлінні лісного і охотничого хозяйства всі обвинения отвергають, уверяют ліс был качественный. Поставка лісоматеріалів, в основному, ну, скажем не в основному, а їх вимоги по якості, были э, все передбачені в э, листах, которые, которыми нас, э, нас просила администрация, чтобы сделать одну или поставку. То есть по количеству показнику, так само и по якисному показнику. Фирма «Братья Кип» до сих пор не рассчиталась с лесниками. Сумма долга около 5 миллионов. Именно столько стоила древесина, которая оказалась ни к чему непригодными дровами. В военной прокуратуре открыли уголовное производство. Чиновников администрации подозревают в хищении госсредств. Видимо, сюда за фактом. вчинення чине неростраты, особами особому, департаменту местобудувания ЖКГ, э, та архитектуры Янфрагийского ода, и Киев, э, в чине Что думают по этому поводу областные чиновники, пока неизвестно. Мы пробовали связаться с ними, чтобы получить комментарии. Ответа ждали больше недели, но так и не дождались. Видимо, руководителям области просто нечего нам сказать. Ирина Исаченко, Жанна Дучак, Зинови Автонас, подробности телеканал Интер, Ивана Франковская.